Бюджетный смартфон с привлекательным дизайном, отличным железом, таким как процессор Dimensity 700 с поддержкой 5G, оперативной памятью LPDDR4X, внутренней памятью UFS 2.2, хорошей оптимизацией под игры, при том, что можно спокойно играть даже в Genshin Impact, хороший IPS-экран, который более чем достаточен для повседневного использования и, разумеется, без шума. И это только небольшая часть того, что представляет из себя смартфон под названием Xiaomi Poco M4 5G. Разумеется, с еще NFC модулем, то есть оплачивать можем МирПМ. Но так ли все радужно? Сейчас я вам расскажу. Распаковка. Поставляется смартфон в стандартной для Poco желтой коробке. Пакинг обыкновенный, ничем не примечательный. Запаха клея и тому подобного я не ощутил при распаковке, что радует. Сама коробка пришла целая. В комплекте мы имеем краткое руководство, силиконовый чехол, ключ для извлечения слота, сам смартфон, кабель USB Type-C, блок питания на очень скромные 22,5 ватта. Смартфон стандартно упакован в пленку с краткими характеристиками, слот полноценный на 2 сим-карты, одну карту памяти до 1 терабайта, и это хорошо. Вес 205 граммов, что, как по мне, многовато для подобного смарта. А габариты следующие: 164 на 76 на 10,8 мм и 9,8 мм без блока камер. Чехол садится плотно, но у него есть ненавистная мною и многим пользователям заглушка для разъема под зарядку. Ее нужно, разумеется, сразу оторвать. Розыгрыши море. Читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 6 серии разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Помимо этого, iPhone 14 я разыгрываю 11 ноября. И еще несколько штуковин, смотрите описание. Подписывайтесь с колоколом, перейдем же к смартфону. И да, это фактически поковская копия Redmi Note 11E, обзор на который был уже давно на канале, во всяком случае по железу. И этот смартфон изначально был поставлен в Индии еще в апреле, но без модуля NFC, зато стерео. Полетели. Приобрести данный телефон можно в 3 вариантах расцветки, а именно черный, синий и желтый. Дизайн М4 интересный, но лично мне момент с таким блоком камер не особо заходит. Корпус выполнен из пластмассы, как и рамки. Тыльная часть имеет текстурную поверхность и материалы не марки. В руке без чехла лежит удобно и не выскальзывает. Вдобавок, пользоваться одной рукой довольно удобно. Далее на корпусе расположили стандартно кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем для зарядки USB Type-C версии 2.0, микрофон один основной, один разговорный, но звучание здесь моно. Вот такая странная беда. В Индии было стерео, пусть даже псевдо. Качество звучания неплохое, не самое дешевое, что я слышал. Также на борту расположили мини-джек и капорт, за что отдельное спасибо. Как и защиту от пыли и влаги, официально IP52, пусть она фактически никакая, но она есть. Летим дальше. Poco M4 5G оснащен IPS Dot Drop дисплеем на 6,58 дюйма с разрешением 2408 на 1080 пикселей Full HD+. На минуточку. Неплохо, правда? Экран покрыт стеклом Corning Gorilla Glass 3 версии. Матрица экрана абсолютно плоская. Соотношение сторон 20 к 9. Коэффициент контрастности 1500 к 1. Плотность пикселей 401 ppi, что прям нереально радует, учитывая ценовой сегмент. Яркость 500 нит в режиме высокой яркости. При прямом попадании света на экран яркости экрану не хватает. Прочитать что-то можно, но это боль. Пользоваться в солнечный день смартфоном я не советую, не всегда это удобно, но, опять же, еще раз повторяюсь, возможно. Частота обновления 90 или 60 Гц. Динамический режим, по всей видимости, автоматически включается после выбора 90 Гц, но отдельно такого режима нет. Тач на 240 Гц. Тест на частоту дискретизации касаний вы можете наблюдать на экране. Также смартфон поддерживает технологию Sunlight Display и режим чтения. Автояркость работает хорошо. Далее, мультитач есть и откликается экран на 10 касаний одновременно. Довольно долго, но откликается. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в кнопку блокировки, а также разблокировки по лицу на базе ИИ. Работают данные способы разблокировки хорошо, разумеется, промахи бывают, но это не столь критично, так как даже в топах не всегда так гладко все. Подбородок заметный, как и каплевидный вырез под фронтальный сенсор. Экран для повседневного использования и нетребовательного пользователя однозначно подойдет. Цветопередача хорошая и не сказал бы, что тусклая. Разумеется, под углами все печально и, разумеется, это не самый дорогой IPS, но за такие деньги плюс-минус 11E, если вы помните. Летим дальше. Процессор установлен MediaTek Dimensity 700 с техпроцессом 7 нанометров с 8 ядрами, максимальная частота которого 2,2 ГГц, графический процессор ARM Mali G57 MC2, интерфейс MIUI Global на базе Android 12 версии, оперативная память LPDDR4X на выбор 4 или 6 ГБ, внутреннее расширение ОЗУ на борту, это все бесполезный маркетинг, но обязан я вам об этом напомнить. Внутренняя память UFS 2.2 на выбор 64 и 128
8 гигабайт. Напоминаю, что расширить внутреннюю память можно, вставив microSD. Вдобавок, смартфон поддерживает microSD до 1 терабайта. Имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, поддержка 5G сетей одновременно с 2 сим-карт, но в целом сама сеть 5G не для всех актуальна, как вы понимаете. С другой стороны, обвес свеженький, процессор свеженький, ничего плохого в этом нет. 4G имеют 7 и 20 бенды, они на борту, связь смартфон ловит отлично, микрофоны отрабатывают хорошо. А вот датчик приближения для Poco показал себя стандартно, корректной работой он похвастаться не может. К слову, 11T Pro такая же беда, если почитаете форумы. Он на руках у меня уже есть, и, к сожалению, вот такая вот беда продолжается. Решили они нас мучить до конца. Запись разговора в стоке, но с уведомлением о начале записи. Вибромоторчик слабенький, но настраиваемый. Bluetooth версии 5.1. Напоминаю, 5.3 последний, но 5.1 тоже неплохо. NFC смартфон поддерживает, можно устанавливать MirPay, спокойно оплачивать покупки этим NFC-модулем. Из навигации на борту GPS, Galileo, GLONASS, Beidou. GPS-тест в населенном пункте показывает точность, разумеется, до 1 метра, что стандартная емкость аккумулятора 5000 мАч. Смартфон поддерживает быструю зарядку на 18 Вт, беспроводной зарядки нет. Видите, блок оказывается с запасом. Заряжается он с 0 до сотки от родного адаптера питания по моим тестам за 1 час 30 минут. В PC-марке выдал 12 часов 24 минуты. Это прям ультра круто, но вы понимаете, IPS-тест я проводил при 100% яркости. За 1 час просмотра видео на YouTube по Wi-Fi при максимальной яркости экрана уходит 13% заряда. В Standoff 2 за 1 час игры уходит 17% заряда, играть можно без проблем. В целом в легких играх он себя показал хорошо. В Genshin Impact на рекомендованных настройках играть можно будет, что радует. Фризы и лаги, разумеется, проскакивают. За 1 час уходит 21% заряда. В целом, чтобы часик-другой поиграть в игры на смартфоне, M4 со своим процессором и ОЗУ вполне хороший вариант. Не лучший, но хороший. Из датчиков на борту датчик приближения, датчик окружающего освещения, электронный компас, акселерометр и сканер отпечатков пальцев. Датчик SAR. Перейдем же к тестам. Тротлинг-тест проходит стандартно 134 гипса минимально, максимально 196, в среднем 171 гипс на 100 потоках при 30 минутах. В Geekbench 5 в сингл-коре 560, в мультикоре 1753. 3D Mark показал Wildlife Stress Test 1197, Wildlife 1195, Wildlife Extreme Stress Test 331, Wildlife Extreme 332, Slingshot и Slingshot Extreme не проходятся. Вантуту выдал результат в 331 тысячу попугаев, Storage Test показал хороший результат в 35 тысяч. 45-минутный стресс-тест прошел, и результаты вы видите, разумеется, на экране. Летим дальше. Poco M4 5G имеет основной блок с 2 камерами и LED-вспышкой. Основной сенсор на 13 мегапикселей и датчик глубины на 2 мегапикселя. Запись видео доступна в максимальном разрешении с основного модуля 1080p 30 fps. Оптической стабилизации на борту нет, что очевидно, а цифровая есть. Но, как по мне, она отрабатывает не очень. Фронтальный сенсор на 5 мегапикселей находится в капелевидном вырезе верхней части экрана по центру. Максимальное разрешение для съемки видео 1080p 30 fps. В стоковой камере есть небольшое количество различных режимов для фото и видеосъемки, за что спасибо. Короткие примеры вы сейчас увидите. Тест ночной съемки, много не будет, просто встану, вы посмотрите, и вроде бы что-то как-то где-то снимает. В движении снимать, конечно же, смысла нет. В иксах как-то извращаться тоже. Я уверен, что на большом экране будут лютейшие шумы. Это основная камера. Ну, бывало лучше, бывало хуже, но за эти деньги даже очень неплохо. И немного теста фронтального видео. Фронтальное видео ночью абсолютно бесконечный пиксельный шум. Так что чуть-чуть вставим в ролик, но вы поняли, что вечером, ночью абсолютно бесполезная штука. Немного попытки ночной съемки, еще очередной, и вам она не нравится даже больше, чем мне, потому что вы, скорее всего, смотрите это на YouTube еще и после сжатия. А я и так вижу один сплошной шум. Фронталки максимум 1080p 30 fps, проверяем роллинг шаттер, и его нет. По большому счету, если смотреть на солнце и снимать, то даже особых сильных пересветов я и не вижу. Если солнце будет бить в сенсор, то он, конечно, будет расстраиваться. Разумеется, вас не будет радовать капля, даже не вырез по центру экрана, но мы помним стоимость данного девайса, поэтому не будем особо сильно предъявлять к нему претензий, правда? Немного видео основной камеры. Плавно. Плавно. Немного скалы. Скалы везде хватает, правда? Но они слегка по-разному расположены. Там дальше идет уже Белек. И там много пляжей. А здесь пляжи только искусственные.
Вот как справляется фронталка. Но это в теньке. Не скажешь, да, что супер-мега-ультра эконом. Совсем немного водопада, буквально 5-7 секунд. И тест автофокуса. Раз, два, три, четыре. Прям молниеносный. Немного легкого заката из бухты с лодки. Основная камера. Красивые розовые цветочки. 1080p 30 fps, совсем немного основной камеры, потому что, как вы понимаете, она не то чтобы для вида здесь, но точно не для того, чтобы делать ролики. Хотя, нет, не для этого. Зато есть кинематографический режим. То есть, по их мнению, вы можете кино делать забавно. Вот так он снимает фонтанчики. А так, с одной руки, стоя, плавно вы постараетесь снимать площадь. Немного видео над мостом. На мосту, правильно так. И против солнца. Вспоминайте, как это было, да? У нас это было тоже, но дороже. Пам-пам. Немного видео в зеркалах. И раз, и два, и три, и четыре. И ничего так. Только это с одной руки, с двух. Если встать, плавненько. Помним, что это смарт за 9000, друзья. Главное помнить, что он 9000 стоит. Вот так здесь оформлена Икеа. И людей здесь почти нет. Вообще. И еще немного дневных видео против солнца. Солнце позади. Встал. Как мне говорят, никогда мы не видели, чтобы люди снимали так, как ты. Друзья, в этом-то и смысл, что, разумеется, всем блогерам хочется, чтобы вы видели отличную картинку. Поставить телефон на штативе, допустим, а не как я в одной руке держать. Максимально долго находиться в одной точке. Стараться не трястись и рассказывать, как все хорошо. По факту вы все равно будете снимать вот как я. Встал и пошел, или встал, сфотографировал. Возможно, нет, но как раз я обычно и вижу людей, которые так снимают. А так, чтобы залипнуть, еще и со штативом, таких очень мало. И еще немного фронталки. Солнце бьет мне в глаза. Насколько хорошо этот ультрабюджетник справляется. Напоминаю, он до 10 тысяч. Вы сейчас видите, если встать, и вы будете снимать себя, допустим, стараться неподвижно, то по большому счету, ну, смарт относительно справляется. Напоминаю, что вот подобная штука из разряда у меня пол-лица не видно от того, что отсвечивает, она присуща даже супердорогим флагманам, потому что при любой съемке необходимо не только добавлять свет, а иногда еще его убавлять. Слишком много тоже плохо. И еще один небольшой пример видео. Фонтанчик, скульптура. И вот такое вот здесь решение с мини, получается, водопадами. И дальше. Съемка с двух рук, максимально плавно. Там вдалеке виден город, возможно, для вас, но не факт. Еще один небольшой мини-водопад искусственный, специально для капушки. Тест автофокуса лимона, ТЦ, лимоны, ТЦ, лимоны. Вроде норм. Минусы. Датчики приближения, нет 60 FPS на основном сенсоре, хотелось бы лучшую стабилизацию кадра. Монозвучание тоже отнесу к минусам. Цену по ссылке в описании к видео я считаю плюсом. Почему? Потому что сейчас период сейла, и даже без каких-то супер крутых скидок сегодня цена была 9600 на этот смартфон. Это более чем адекватно. За эти деньги цвет, блеск, красота. Не забываем, к слову, подписываться на канал. Всем, кто оставит любой комментарий длиннее 5 слов, потому что иначе YouTube не засчитывает
устраивает. Огромное вам спасибо, вы помогаете проекту. Не забудьте подписаться на телеграм-канал взаимопомощи и телеграм-канал скидок. 9 числа я буду консультировать по поводу того, что я сам купил и что было вообще из рекомендованных мной, на что обращать внимание при покупках на Алиэкспрессе на стриме. Добавим еще 100 вещей, которые необходимо рассмотреть к покупке, но не обязательно покупать. И 11 числа будет такой же стрим, только единственное с розыгрышем iPhone 14. Приходите, всем буду рад. Резюмирую, Xiaomi Poco M4 5G, как по мне, неплохо оптимизированный смартфон. Для серфинга в интернете, для просмотра роликов на YouTube, также для игр M4 хороший выбор. Но, к примеру, съемка по факту вообще не лучшая. Для звонков Poco тоже не лучший вариант, так как датчик приближения работает не волшебно. В целом, как бюджетный смарт с 5G, он неплох. Но в данной ценовой категории также можно обратить внимание, допустим, на Realme. Но здесь вопрос, что вы любите больше, MIUI или нет? Я вот или нет. Но от меня девайсу однозначное да, за эти деньги шик, блеск, красота, повторяюсь. Подписывайтесь с колоколом, ставьте лайк за труды, пишите в комментариях, что бы вы еще хотели увидеть на обзоре. Добра и удачи вам, дорогие друзья!